Доброго ранку, шановні. Здавен українська земля була об'єктом зацікавленості іноземних туристів. Так склалося і історично, і географічно. Туристичний бум очікується на час проведення чемпіонату з футболу у 2012 році. Та чи готові ми до прийому закордонних гостей з огляду на забезпечення їх житлом будемо з'ясовувати у голови Асоціації готельних об'єднань і готельних міст України Микола Євдокименка. Доброго ранку, пане добрий день, Микола Івановичу. Будемо так говорити спочатку. Про найактуальніше, найголовніше, так. по гарячим слідам, як то кажуть, Пожалуйста. нещодавно була конференція проведена, наскільки я знаю, називалася вона «Гостинне місто. Да. Що то було за дійство? Значить, я в гостинному хазяйстві працюю всього 42 роки і в туризмі. І це перша така конференція, Національна, где... да? Національна, де зібрані мери городів. по инициативе ассоциаций мэров городов и совета по туризму и курортам и одновременно к этому к, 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 к суду, Украинского союза предприятий и предприятий. Скажу, кроме этого, были они приглашены, а также представители были приглашены, э, транспорта, представители гостиничного хозяйства, иностранные представители. И было, соответственно, это впервые, я говорю, такое мероприятие. Была разработана программа, и э, при том это были приглашены мэры городов курортов и туризма. Что, да. вы, решили? Что вы решили? И значит, значит, на там главное день на сегодняшний зарубиться? день. Полностью э, было разработано мероприятие, года есть. Угу. Каждый год тут запланировано будет такие мероприятия заседать угу. и подводить итоги. Раз в квартал будет информация обязательно в порядке о проделанной работе, поддержка, понимаете, обмен опытом. По городам, підготовка обов'язково городов не только к туристському сезону, но й в цілому городах, і курортної зони. все, ці питання там стояли. Цікаво, скільки ж на сьогоднішній день на території України готелів? та де в якому регіоні, в які області найкраще ну, розвивається бізнес? Значить, на сьогоднішній день готелей і курортів, корот мест розвідки. Более 12 тысяч организ... предприятий. Самое хорошо развивается это и в Киеве. Угу. Особенно нужно отдать справедливость, что последнее время, когда пришел вот сейчас Попов Александр Павлович, угу. тут исключительно сейчас разработано полностью план развития туризма до 2015 года. І я вам скажу предметно займається. А наскільки готелі є затребувані серед українців і серед іноземних гостей? Наскільки вони є популярними? І чи дійсно вони такі необхідні, якщо їх така велика кількість? Ну я вам скажу в настояще время ми по сравнению з западом так і що много. по, по необходимости по... да, да, проживания да, да, и готель да, в да, поэтому в настоящее время ставится вопрос в отношении развития этой отрасли. А какие же проблемы, и чему мы не можем полноценно развивать? Ну я вам скажу, это прежде всего на у нас на сегодняшний день еще слабо поставлен местный туризм, внутренний туризм, то есть прием туристов в нашу, на Украину. В основном едут за границей, а мы заинтересованы, чтобы ехали сюда. Я э, до э, Киева, я 10 лет работал председателем Крымского совета по туризму и экскурсии. 65 по 75 год. Я знаю, что это такое. Вся страна ехала, чтобы где-нибудь отдыхать. В санатории не принимали родители с детьми, а я принимал. Понимаете? вот и поэтому но туризм сейчас особенно в этом году я вам скажу очень не в хорошем положении чему в начале года была реорганизация так раньше был туризм подчинялся министерству культуры и туризма угу. туризм забрали и передали инфраструктуре. И вот по сей день никак не скомплектуют этот орган в инфраструктуре. Кроме этого, были, ликвидировали комиссию, которая занимается, занималась категоризацией гостиниц. Сразу. И эти годы, в этот период, почти шесть, не аттестовывались гостиницы. Не присваивались им категорийность. Не присваивались звезды. А Кроме пришел... этого, на сегодняшний день мы ставим эти вопросы. Очень высокие на Украине, для того, чтобы сюда привезли. А это же вы смотрите, и транспорт будет загружен, и рестораны. Это и кур... вы говорите сейчас про евро. Да, когда будете... Ну, все равно к нам приезжают. Было такое. Значит, до э, прихода меня сюда, на Украину, до 2004 года на Украине был гостиничный сбор 20%. Затем для иностранцев было в 5 раз дороже, чем у нас. Угу. Я принял все меры, поднимал и писал письма, было отменено. И когда отменили, поехали иностранцы. А это для нас, как не говорите, и как раз же выгодно, потому что. Это как раз это. Да. Но в настоящее время получались опять на, на страшные налоги. На Украине цены в гостиницах в, в два раза почти дороже, чем в Польше и в других Почему? Потому что у нас на сегодняшний день НДС 20%, при советской власти их не было. Но земельный налог. Понимаете? Значит, поэтому туристский сбор. Туристский сбор вот сейчас его утвердили. Притом, вы знаете, без согласования с нами, все средства, которые мы ставили вопрос, а не, не возражали, чтобы и шло на, на, пропаганду местного туризма, а и средства забирают местный бюро на соцразвитие. И в настоящее время, понимаете, при притом 16 категорій, які э, безплатно не, не займається збор Миколиванович. Да. Як на вашу думку, як ви оціните ситуацію готовності э, готельного господарства до прийому туристів на Євро-2012? Чи впорається Україна зможемо всіх розселити, розмістити? Значить, ну я б з опитних я э, був відповідальний за прийом розміщення учасників Олімпіади 80 на Україні. Тогда Да. И мы справились по сравнению с теми государствами, где шел эстафета Олимпийского огня, лучше, чем даже Москва. А теперь ваши прогнозы? Да. Ну, сейчас я вам скажу, о последнее время, вот сейчас, начали заниматься предметно этим вопросом. Особенно подготовки к Евро-12. Да. И я вам скажу, что раньше, и вот в настоящее время, и строительство гостиниц, и комфортабельность, и подготовка кадров. Ведь на сегодня 112 предприятий высших учебных заведений готовит кадры. Так. Поэтому в этих вопросах идет нормальная подготовка. Будут квалифицированные спевробитники, да, потому будут, что и английский. Да, и английский в обязательном порядке. Так. И я вам скажу, особенно вот с учебных заведений, ну если так сказать откровенно, Вот університет туризма, экономики економіки права – вот хорошие вовк, затем університет торгово-экономічний и другие готовят исключительно кадри, которые нужны и будут справляться. Туристи ще приїдуть, не у всіх буде така змога можливість проживати в дорогих готелях, там з дірочками. Що яка у нас ситуація сьогодні з гуртожитками? Значить, настоящее время готується. обследуется общежитие, так. общежитие. Вот когда студенты вовремя... не будут да. выгонять не Боже? возможно. Когда была олимпиада угу. 80, студентов не было. Выгнали. <laughs> угу. но другой. В то время столько учебных заведений не было, чтобы готовили кадров. Угу. Всего было два техникума в Харькове, техникум и в Киеве, я создавал. Все. А в настоящее время кадры у нас и обслуживали при всех участников Олимпиады 80 студенты. Я им по 12 часов читал лекции. Ані були із по паїтажам і все, і исключительно, понимаете, в направленні пане Микола, якщо, наприклад, людина вирішила заселитися в готель на деякий час, будь-хто це турист да, або так, українець да. приїхав з одного міста інше, да. які б ви дали рекомендації, на що треба звертати увагу, щоб як то кажуть, кошти вони були не просто витрачені, а вони відповідали тим умовам, які буде надавати готель, ну я думаю, що о, в настоящему ми працюємо. Проверяем гостиницы. На протяжении последних пяти лет мы проводим смот-конкурс, ассоциация. Вместе, Конкурс. Да, вместе с госадминистрацией угу. и ЦК отрасли проводим смот-конкурс на лучшую гостиницу по подготовке к Евро-12. Здесь вручаем кубки, одновременно грамоты, представляем людей премии представляем людей на не будут те готели, які сьогодні будуються, добудовуються, реорганизовываются? можливо, вони затребувані після евро? Чи не останется? цією будівле вот пустувати? Вот поэтому я ставлю вопрос, и мы ставим угу. ассоциации, в настоящее время сделать все, чтобы и налоги вот эти, которые, как можно снизить, для того, чтобы мы могли э, привлекать людей к себе. Кроме сделать Управление настоящее. Управление настоящее туризмом, чтобы... Ведь смотрите, в Израиле Министерство туризма. В Турции Министерство туризма. В Египте Министерство туризма. В Испании Министерство туризма. В России почти Министерство. А в нас, на правах, понимаете, отдела сейчас. А раньше было. Это но. было и готовили. Как... Разумею. А сейчас поэтому некому по-настоящему этим вопросом заниматься. Но я думаю, что у вас все обовязково вдастся. Но Пане Миколе, еще что... Радуем, что вы до нас заедали, но, да. на жаль, эфирный час обмежен, поэтому давайте на останок побажание да. телеглядачам зранку. Ну что, я желаю самого хорошего. Во-первых, здоровья. Вот, пожалуйста, приходите к нам в гостинице в счастье и заниматься туризмом. Потому що для мене туризм це щастя. Я в туризмі і в гостиничному господарстві, вот, як не говорите, проработал всього 44 года роки без перериву. Дякуємо щиро, що завітали до да. нас, пане Миколи, знайшли час. Вам, шановні телеглядачі, я нагадаю, що сьогодні у студії рано вранці був Микола Євдокименко, голова Асоціації готельних об'єднань і готелів міст України. Тим паче, щиро дякую вам, що ви залишаєтеся разом з нами на нашій ранковій хвилі. Думаю, що надалі у нас буде ще багато чого цікавого і необхідного для вас. Тому ж, залишайтеся з нами, не перемикайтеся.